Уехали мать с отцом в город, оставили Машеньку с Ванюшей нянчиться. Машенька посадила Ванюшу и сама побежала играть с подружками. Прилетели гуси-лебеди. Схватили Ванюшу и понесли к бабе-яге в лес. Прибежала Машенька, а Ванюши нету. Пошла искать Маша. Пошла в лес. Встретила Машенька печку. Съешь моего пирожка, я покажу дорогу, куда полетели гуси-лебеди. Некогда мне. И Машенька побежала дальше. Встретила Машенька яблоню. Стряси с меня яблочки. Я тебе скажу, куда гуси-лебеди полетели. Некогда мне. И Машенька побежала дальше. Встретила кисельные берега. Молочные река. Молочная речка, покажи мне дорогу. А ты сначала сдвинь камень. Некогда мне. И Машенька побежала дальше. Видит, стоит избушка на курьих ножках. Видела там брата, схватила его и убежала домой. Гуси-лебеди за ней. И сказала молочной речке: спрячь меня, пожалуйста. Сдвинь камень, когда я спрячу тебя. Машенька сдвинула камень. Речка спрятала Машеньку с Ванюшей за кисельными берегами. Лебеди пролетели мимо. Машенька с Ванюшей дальше побежали. Яблоню. Стряси с меня яблочко, я спрячу тебя. Машенька стрясла яблочко, и яблоня спрятала Машеньку с Ванюшей. Гуси-лебеди пролетели мимо. Побежала Машенька дальше с Ванюшей. Навстречу им печка. Съешь моего пирожка, я спрячу тебя. Машенька съела пирожок и спрятала печка. Гуси-лебеди пролетели мимо и вернулись домой.